Привет! Игошиха Тудей станет ближе к прекрасному. Все будет как в кино. Художественно, культурно и красиво. Я на Арт Перми, пермякам не нужно объяснять, что это. Я буду узнавать тосты от художников за искусство. Вот не налито. Пригубляю. Помногу негоже. Без сомнения, пьянство губительно, но и трезвость губительно тоже. За трезвость. За всеобъемлющую, всепоглощающую любовь. А за искусство? Это и есть искусство. Искусство любить – самое тонкое искусство. Эта фраза мною только что придумана, и она уже округлая. Вот я тостов не умею говорить. За искусство? Нет, это не тост. Вот за великих мастеров. Пьем за нее, за хорошую девочку. За гармонию, честность и справедливость. Я не пьющий. Я вам и не предлагаю. Совсем обидно даже, что выпить не предлагаю. Ars longa, vita brevis. Жизнь коротка, искусство вечно. На татарском это будет звучать примерно так. Гомер коска, сангат мангелик. За художник должны говорить картины. Скажите, пожалуйста, тост. Так все. 5 грамм салдым и музыка сама киля. 5 граммов выпьешь, и будет весело, музыка сама придет. Пользуюсь историческим моментом, хочу высказать сердечную, глубокую признательность. Игошихе Тудей. Игошихе Тудей. Игошихе Тудей. Очень приятно. Тост безболдарабас. С татарского мы сделаем. Мы можем. Один маленький, но гордый птичка полетел, знаете, выше всех, да, к солнцу. Долетел до солнца, обжег себе крылья и упал. Так я хочу то за то, чтобы мои предки почитали солнце. И оно через меня дает людям, что дает солнце? Ра. Ра дает радость. Радостное тепло на моей душе, друзья. Я узнал много прекрасных тостов. И сейчас я хочу выпить за тех художников, которые помогли мне это сделать. Ну... За вас. Классно. Миш, налей чаю мне еще, пожалуйста. Игошиха Тудей. Мы за трезвость. Курева. Игошиха Тудей. Сейчас поклонницы набегут сразу, смотрите. Да, я не сомневаюсь. Да, ребята, никому не нужные картины. Скорее приходите, смотрите. Какая красота! Доски, доски! Замок, лестница, крыша. Тяжелые дни бывают. Где котики? Что за арт-пермь без котиков, а? Где кошка вид сзади? Котика, котика нашли. Пойдем к котику. Классный котик. Вот он. Наконец-то. Привет. Пока.